Дорогие друзья, уважаемые коллеги, в ближайшие 15 минут я постараюсь вам рассказать историю и наметить некоторые перспективы развития региона, который имеет поистине планетарное значение, имеет колоссальное значение в истории человечества, региона Большого Средиземноморья. Именно этой теме посвящен наш открытый видеокурс, который мы предлагаем вашему вниманию, в рамках которого далее прочтут лекции мои коллеги, историки, археологи, политологи-международники, регионоведы, то есть люди, которые глубоко знают этот регион, важнейший, как я сказал, регион для планеты Земля, колыбель цивилизации, регион Большого Средиземноморья. Но я хотел бы начать с вопроса, который касается, наверное, и моей лекции, и всего курса, его замысла. Это, конечно же, вопрос, а зачем нам нужно изучать регион Большого Средиземноморья, как нам знания о регионе пригодятся и в учебе, и в дальнейшей жизни. И я хотел бы об этом для начала сказать несколько слов. Но прежде всего это очевидно, и это актуально для студентов Севастопольского государственного университета, для студентов тех учебных заведений, которые учатся здесь, в Севастополе и в Крыму. Ну и, конечно, важно для всех тех студентов, которые вообще живут и работают, учатся в государствах, в странах Большого Средиземноморья, это знать и понимать регион, где мы сейчас учимся, а в дальнейшем нам предстоит жить, служить, работать. То есть понимать ту среду, те условия, в которых мы с вами находимся. Это очень важно, потому что, собственно говоря, мы должны ориентироваться, мы, условно говоря, предлагаем вам своего рода карту, а карты помогают нам ориентироваться в окружающем мире. Точно так же мы предлагаем вот вместе с нашими специалистами вместе картографировать этот регион, причем в разных аспектах, не только географически, исторически, в политическом смысле, в смысле современного его состояния и перспектив развития. Второе, я сказал выше, что Большое Средиземноморье – это колыбель цивилизаций. И, в общем-то, научиться жить, работать и понимать Средиземноморье – это значит быть цивилизованным человеком, понимать современный мир, основы современной цивилизации, коль скоро они здесь зародились и развивались. И третий, конечно, момент – это то, что важно прежде всего для нас, для крымчан, для севастопольцев, для россиян. Большое Средиземноморье – это такая историческая мечта России, так называемый выход к теплым морям. Вообще эти слова приписываются Петру Первому, но по факту он говорил о другом, о том, что любую, квадратную милю на суше он готов отдать даже за самый маленький, самый небольшой, незначительный кусочек моря. Если хотите, это русская мечта, выход к морю вообще, к теплым морям в частности, и мы, конечно, должны ее хранить. И сейчас, когда Россия вернулась в регион, вернулась навсегда, мы должны знать этот регион, понимать этот регион и уметь уверенно действовать в нем. Поэтому мы и отправляемся с вами в это путешествие в Большое Средиземноморье, которое начинается с моей лекции. Собственно, я хотел бы сказать, откуда берется, почему я все время говорю «Большое Средиземноморье». Вы привыкли, конечно же, к названию «Средиземное море». Причем даже принято думать, что Средиземное море – это море, которое начинается за Черноморскими проливами, за Босфором и Дарданеллами, заканчивается Гибралтаром, выходом в Атлантику. Все-таки вернусь к термину «Большое Средиземноморье». Ну, во-первых, это, конечно, термин, означающий, что, безусловно, Черное и Азовское море мы включаем и с географической точки зрения, с точки зрения так называемого бассейнового подхода, это вполне оправдано. Но и, конечно, Большое Средиземноморье – это понятие, которое включает в себя множество, прежде всего, исторических смыслов, но и геополитических, культурных, цивилизационных. И впервые я бы хотел сказать об этом отдельно. Это очень важный факт, потому что это произошло в 1900
1949 году, ровно 70 лет назад, великим французским историком Фернаном Браделем в его книге «Средиземноморье и Средиземноморский мир во времена Филиппа II». Это один из классических трудов вообще по истории, наиболее известный, возможно, труд по истории 20-го столетия, хотя сам он посвящен, естественно, не 20 веку, а более ранним временам. Но так или иначе, именно в этой книге Фернан Брадель использует сам термин «Большое Средиземноморье», «Le plus grand Méditerranée», звучит по-французски, и означает, что он трактует Средиземное море расширительно, то есть гораздо шире, чем сам бассейн, сама та масса соленой воды, которая, как я сказал выше, якобы начинается от Гибралтара и заканчивается в Босфоре. Это видение или даже другие географически ограниченные видения, что, например, другие варианты, что Средиземноморье — это территория, где произрастают, допустим, пальмы и оливки, Брадель вместо этого понимания достаточно узкогеографического, такого экоцентричного, предлагает понимать Средиземноморье как определенное историческое пространство, и вообще, на самом деле, наиболее удачная метафора Фернана Браделя, что Большое Средиземноморье можно уподобить источнику света или полю физическому, которое, с одной стороны, притягивает к себе, с другой стороны, распространяет определенные волны, свечения и таким образом притягивает к себе народы. Вот я сказал, допустим, только что о мечте, о русской мечте выхода к теплым морям. И наоборот, из Средиземноморья распространяется цивилизация. Для того, чтобы у России в свое время возникла эта мечта выхода к русским морям, она тоже не сугубо натуралистичная, она не связана с тем, как говорят, там, помыть сапоги в Индийском океане или погреться на солнышке, она связана с культурным стремлением к Средиземноморью как источнику цивилизации. И если бы в свое время русская цивилизация не приобщилась к византийской культуре, к греческому миру, к другим средиземноморским великим культурам, то, наверное, не было этого стремления. Вот как это работает. Сначала Средиземноморье распространяет свой цивилизационный свет, а потом дети Средиземноморья, родившиеся в этой колыбели цивилизации, стремятся на свою историческую родину. Опять же, может показаться странным, да, что я называю исторической родиной, да, получается контекст, называю исторической родиной России, нашего Отечества Средиземноморья. Но ведь это действительно отчасти оправдано, потому что, например, Михаил Васильевич Ломоносов, первый историк, написавший систематическую версию истории государства российского, вернее, истории России до Рюриков, считал, что именно скифы и другие средиземноморские народы являются прародителями славян и русской цивилизации как таковой. Но, тем не менее, вот эта трактовка, расширительная трактовка Средиземноморья лежит в основе нашего понимания, что в различные периоды истории, в различные эпохи Средиземноморье приобретало все новые и новые очертания, к его берегам выходили все новые и новые страны, народы и культуры, и сами они занимали территории, границы их распространялись далеко за пределы Большого Средиземноморья. И все эти пересекающиеся конфигурации и объединяют этот регион, и лишь в их взаимном наложении, взаимном последовательном прочтении можно обнаружить, что же такое Большое Средиземноморье. Прежде всего, с чего я хотел начать? Я сказал о 40 миллионах лет, которые я постараюсь уложить в 15 минут. У Средиземноморья прежде всего есть геологическое значение. Это остаток древнего океана Тетиса, который разделял в свое время праматерики, то есть два крупнейших участка суши, которые существовали на поверхности земного шара. И вот где-то в районе 40 миллионов лет назад, вы видите это на этой карте, постепенно началось сближение материковой массы Африки, индийской платформы к нынешней евразийской части. И постепенно эта зона, видите, она здесь на этой карте называется Неотетис, начинает закрываться. И вот уже мы видим ситуацию 40 миллионов лет назад, да, практически здесь уже ситуация полностью закрыта, но Большое Средиземноморье, наверное, правильнее всего его проследить вот по этой красной линии, да,
от, наверное, нынешнего Гибралтара она распространяется, да, до, наверное, Кореи, вот современно, если брать современную карту мира. И вот представляете себе, что не от Гибралтара до Босфора, да, а от Гибралтара до Корейского полуострова, да, через нынешний Каспий, через Евразийские степи, через северную часть Индии, через горные массивы, которые тоже образовались в результате схлопывания древних платформ. Это все геологически вот это вот предсредиземноморье. Я хотел бы добавить к этому еще что. Вы увидите небольшой участок на красной этой линии в районе современного Карибского моря, то есть разделяющей Америки. И это тоже геологически часть Средиземноморья. Океан Тетис, вернее, в срединной стадии его формирования геологического назывался Мезотетис. Его можно распространять действительно от Карибского моря в его современном понимании до, условно говоря, Китайских морей, от группы морей, которые уже выходят к Тихому океану. Это некая геологическая основа, которая, как я говорил, возникла несколько десятков миллионов лет назад. То есть геологически, а это самые, как вы понимаете, старейшие структуры, основы того пространства, в котором мы находимся, возникли очень и очень давно. Но географически, с точки зрения современной географии, все-таки в результате движения этих материковых и полуостровных платформ полуострова Индостан возникло единое пространство, и сейчас Большое Средиземноморье географически это единый бассейн с точки зрения географов, включающий в себя Черное, Азовское, Мраморное моря и еще 11 морей. То есть мы говорим о том, что даже с точки зрения современной географии Каспий, да, стал, с одной стороны, изолированным морем, и другие водоемы, которые вот на той красной линии, показанной выше, возникали, а это от Каспия до Байкала, это все остатки Мезотетиса. Но вот от Гибралтара до Севастополя Средиземное море существует вот как остаток этого Мезотетиса. И более того, географически этот регион приобрел единые черты. И до сих пор, мы уже говорим о современности, о современных климатических реалиях, мы видим, что очень много общего есть у этих регионов. Вот вы видите официальное, так сказать, принятое в науке, как мы говорим, конвенциональное, то есть результат конвенции договора ученых, что считать Средиземным морем, межматериковое море Атлантического океана между Европой, Африкой и Азией. В бассейн включается Мраморное, Черное, Азовское море. Обратите на это внимание, очень распространены, особенно в зарубежной географии, трактовки, что Черное и Азовское моря к Средиземному морю не относятся. И в современности, спустя 40 миллионов лет, это достаточно унифицированное, единое по очень многим существенным характеристикам пространство, средиземноморское пространство, которое с точки зрения экологической, с точки зрения условий нашего обитания, условий окружающего нас мира, флоры, фауны, природы, климата, является достаточно унифицированным. Климатически это единая зона по норме осадков, так называемая изогиета, которая включает в себя в том числе южный берег Крыма. Сейчас я покажу карту, на которой будет как раз-таки достаточно хорошо видно, что именно южный берег Крыма по изогиете относится к Средиземноморью. И единая флора, пресловутые броделевские пальмы и оливки. Ну, кто-то говорит, например, что в Крыму, в Севастополе оливок и фисташек нет, но на самом деле это не так. Все это есть. Есть даже, вы знаете, если ехать из Севастополя в Форос, к южному берегу Крыма, есть даже населенный пункт, который называется Олива. И действительно на этой территории это типично средиземноморское растение успешно растет. Ну и, конечно, фисташка, крымская сосна, можжевельник – это все то, что с точки зрения флоры роднит Крым, Севастополь, южную часть Крымского полуострова, Гераклейский полуостров, где расположен Севастополь, с Средиземноморским регионом. Вот на следующей карте мы видим ту самую изогиету. Обратите внимание, она как раз проходит от Севастополя, да, по южному берегу Крыма. Это норма осадков
500 миллиметров. Да? 500 миллиметров осадков — это очень мало, поэтому Севастополь, в частности, считается лучшим городом Российской Федерации по климату, именно потому, что в нем больше всего солнечных дней, то есть дней, когда нет туч, пасмурности, и действительно очень редко выпадают осадки. Вот эта карта, вы видите, эти линии и обрисовывают нам примерные климатические контуры, да, современного Большого Средиземноморья. Обратите внимание, они уходят в том числе и в степную зону, я ниже об этом чуть-чуть подробнее скажу. С точки зрения климатической зоны, обратите внимание, вот это что такое Большое Средиземноморье в плане сугубо климатическом. Вот ученые полагают, что средиземноморский климат распространен, как вы видите, естественно, в Средиземноморском регионе. Здесь вы тоже видите, что северная граница средиземноморского климата полностью включает в себя Крымский полуостров. Здесь не очень хорошо видно, но вот под этой верхней северной границей климатической зоны Большого Средиземноморья располагаются и Апеннинский полуостров, и Пелопоннес греческий, и наш с вами Крымский полуостров. Но не только. Обратите внимание, эта зона действительно продолжается на восток прежде всего, и это подтверждает, да, нашу гипотезу, что вполне себе основательно считать даже с точки зрения такого географического детерминизма, что Средиземноморье, как ни парадоксально это прозвучит, это регион не только морской, сколько континентальный и степной. Да, как-то странно, да, море является континентальным регионом. Это говорит о том, и исторически я вам это убедительно дальше продемонстрирую, этот регион привлекал к себе цивилизации континентальные всегда, и они несли в Большое Средиземноморье свой цивилизационный заряд, пассионарный, свой цивилизационный потенциал. И мы видим, что на то есть свои климатические причины. Вот, ну и кроме этого, тоже очень интересный момент, который подтверждает гипотезу, что Средиземноморье, оно вообще не одно. Это не только Средиземное море и ближайшие моря, а вообще похожие географические регионы можно встретить в разных частях света, но в данном случае климатически это отображается, что в тех же широтах находится Калифорния, прям практически четко, обратите внимание. В этом отношении, наверное, будет интересно, хотя вроде бы географически это к Средиземноморью не относится, что в Калифорнии, не только на Аляске, да, на Северной, а в Калифорнии была русская колония Форт Росс, и Российская империя в том числе продвигалась и в направлении восточного побережья Соединенных Штатов Америки. Ну и совсем уже удаленные от нас географически, приближающиеся к Антарктике, которая, кстати, открыта замечательным губернатором Севастополя Лазаревым, и мы будем в следующем году отмечать 200-летие этого события, к Антарктике приближаются тоже климатически похожие к южному полюсу нашей планеты регионы. Видите, Чили, Южная Африка, Южная Австралия – это южные границы климатического Средиземноморья, если мы можем себе позволить такую метафору. С точки зрения истории, культуры, цивилизации, вот мы обсудили с вами некоторые параметры, базовые параметры единства Средиземноморья по геологии, по географии, по климату, по экологии, да, по климату, по флоре и фауне. И, конечно, все это породило, в том числе создало условия, точнее будет сказать, для исторического и цивилизационного единства этого региона. Ну, единство, конечно, условного, потому что цивилизация, хотя это единая центральная цивилизация, конечно, сталкивались и продолжают в современности сталкиваться между собой. Итак, что такое Большое Средиземноморье? И климатически в том числе, да, продолжая разговор о климате, это место благоприятное для развития человеческой культуры, цитата, которую я уже приводил, колыбель цивилизаций. И я бы хотел уже отдельно сказать, переходя к политическому развитию Средиземноморья, Средиземноморье — это, безусловно, зона притяжения империй. И исторически мы дальше посмотрим некоторые карты. Они убедительно показывают, что империи расширялись в направлении Большого Средиземноморья, крупнейшие империи примыкали к нему. Для многих империй это тоже была своего рода мечта. И действительно, вот эта черта
политического развития Средиземноморья, возможно, актуальна и до сегодняшнего момента. Я не буду говорить о том, что Россия современная, это империя, которая стремится к Большому Средиземноморью, это не совсем так. Ну, например, даже политики в современной Франции говорят о том, что Франция обязана брать на себя ответственность по тому или иному пути развития африканских стран, вмешиваться в том числе в сфере безопасности в этом регионе. То есть многие вполне себе европейские нации, современные цивилизованные, в Средиземноморье ведут себя вполне как империи прошлых столетий. И дальше мы с вами рассмотрим, тоже получается достаточно быстро, хотя уже не 40 миллионов лет, да, мы пробежим, а будем говорить о диапазоне, временном диапазоне тысячелетий и ближе к нашим временам столетий. Мы пройдем ряд исторических карт, которые показывают, как вокруг Средиземноморья развивались сначала культуры, точнее, археологические культуры, а потом и достаточно продвинутые цивилизации. Так вот эта карта, которая фиксирует известные на сегодняшний день археологические культуры, существовавшие 5000 лет до нашей эры, before Christ era. Соответственно, мы видим, во-первых, эта карта убедительно показывает, и не только в случае, собственно, географического ареала классического так называемого Средиземноморья, но и применительно, да, к той же широте, как вы видите, в Северной Америке, да, и примерно тем зонам, которые примыкают к красной оси геологической, да, где проходило Большое Средиземноморье, когда формировалась Евразия, возникают первые известные нам человеческие культуры, которые изучаются современными археологами. Соответственно, это культуры от Северной Америки до территории современного Китая, неолитические культуры, которые в том числе существовали, обратите внимание, на карте это видно, вот эта вот закрашенная заливка, серая заливка распространяется и на территорию Северного Причерноморья, и в том числе территорию современного Крыма. То есть эта карта убедительно показывает, что, во-первых, Средиземноморье является культурной родиной человечества. Именно здесь зародилась человеческая культура как таковая. Во-первых, и во-вторых, что с самого зарождения эта человеческая культура распространялась в том числе и на территории нашей страны. Как вы видите, здесь территории, кстати, которые занимают и современная Украина, и территория Российской Федерации, Крымский полуостров, и Черноморское побережье Кавказа и так далее. То есть в этих регионах уже 5000 лет назад существовали первые образцы человеческой культуры. Здесь мы видим следующую карту. Прошло 2000 лет. У нас за пару минут прошло 2000 лет, а на самом деле вы видите, что относительно мало что изменилось, потому что человечество развивалось гораздо медленнее в этот период времени. Но на карте появляется первая окрашенная точка, одновременно в легенде этой карты в разделе Advanced Civilizations появляется желтая пометка «Египетская цивилизация». Это вдоль Нила, да, видите, желтый такой головастик, назовем его, который примыкает опять же к Большому Средиземноморью. И вот с точки зрения авторов именно данного подхода, вы видите, да, что тоже показаны для остального Средиземноморского региона археологические культуры, вот в частности для Северного Причерноморья, Закавказья и уже значительной части, вплоть до Поволжья, распространяющейся части современной России, имеет место так называемая ямная археологическая культура. Египетскую цивилизацию авторы именно данной карты считают исторически первой. На сей счет есть дискуссии, безусловно, у историков, потому что мы говорим о все равно крайне отдаленном от наших дней периоде истории, но нам это не принципиально. Нам на контексте нашей лекции показать, что именно здесь происходит зарождение исторических ядер цивилизации. И дальнейшая, уже более известная, более подробно описанная история нам это убедительно покажет.
500 лет до нашей эры. Прежде всего, о чем я хотел бы сказать. Возникает крупнейшая империя. Это Персидская империя, держава ахеменидов, которая, как вы видите, распространяется от современной Греции до современной Индии. Огромная держава, имеющая серьезный выход к Средиземноморью. Это все подтверждает, да, сказанное нами выше. Опять вы видите, что все ядро человеческой истории вокруг Большого Средиземноморья вращается. И здесь уже появляется целый ряд цивилизационных центров. И в том числе, что важно, опять же, для нас, вот в контексте лекции «Севастополь, Крым, Россия в Большом Средиземноморье», обратите внимание, закрашенная таким малиновым цветом. Это культура греческой, это цивилизация, которая получила распространение в результате греческой колонизации. Это очень важный момент. Вы видите, что как раз на территории Южного Крыма это как раз-таки южный берег, начиная от Гераклейского полуострова, где расположен современный Севастополь, ну и заканчивая Керчью, Пантикопеем так называемым. Это вот та самая малиновая зона на юге, уходящая на восток, зона Крымского полуострова. То есть в числе тех ядер цивилизации, первого примерно там десятка или дюжины, была греческая, которая в свою очередь распространялась на территорию современной России, Российской Федерации. Следующим шагом нашим будет 6-й год до нашей эры. Практически, ну, давайте считать, что мы вот в день рождения Христа видим карту, то есть нулевой год нашей эры. И что же мы видим на этой карте? Опять все вокруг Средиземноморья в его геологическом, да, прочтении. И здесь впервые возникает империя, которую можно считать, наверное, наивысшим, ну не с точки зрения там, культуры, цивилизации, религии, а с точки зрения географии, наивысшим выражением, отражением Средиземноморской империи. Это Римская империя, которая замыкает в себе, собственно говоря, все Средиземноморье, то есть акватории Средиземного, Черного и Азовского, как вы видите, морей. Римляне называли Средиземное море Mare Nostrum, наше море. Действительно, оно было в полном смысле морем, принадлежавшим римлянам. В исторических картах очень часто Крым не попадает в пределы римских владений. Действительно, за Крым велось такое достаточно ожесточенное соперничество. При этом историкам известно, что римляне здесь были и организовывали здесь свои форпосты. Ну вот здесь, на этой карте, как раз такого недостатка нет. Здесь, опять же, и южный берег Крыма, и восточное Приазовье полностью, да, закрепляются за Римской империей. И это действительно так. Крымчане, севастопольцы отлично это знают. По всему южному берегу Крыма практически, да, и в том числе через территорию современного Севастополя проходит так называемая Римская дорога, важнейший коммуникационный путь. Римляне, конечно, были мореплавателями, но они в основном пользовались дорожной сетью, выстроенной вот как раз в регионе Большого Средиземноморья. И эти дороги сохранились до сегодняшнего момента. В интернете можно найти картинки, как римляне строили дороги. Это многослойная конструкция, ходящая на несколько метров под землю, разные типы пород, разные типы камней. И в итоге тысячелетия эти дороги сохраняются и показывают нам сегодня вот эти вот коммуникационные границы римской цивилизации. Вот здесь уже, конечно, ситуация развивается достаточно интенсивно, хотя цивилизационная ось остается прежней. Здесь вот возникают цивилизационные ядра, как мы видим, в Карибском бассейне, но в основном все вдоль той самой красной оси, по которой смыкался Неотетис, древнейший океан. И вот вновь от Гибралтара до Восточного Китая есть ось достаточно мощного цивилизационного развития. На что бы я хотел обратить внимание, здесь возникает крупнейшая империя, халифат, которая полностью, в отличие от римлян, не завладела
Южным Средиземноморьем, то есть современной Южной Европой, но по территории, да и вообще по существенной доле побережья во многом превосходила Римскую империю. Тут тоже вопрос достаточно интересный. Вот смотрите, Персия, да, на одной из карт, показанных выше, халифат. При этом мы как-то считаем, что Средиземноморье — это Италия, Франция, да, то есть вообще-то цивилизационно, исторически у Востока, у восточных культур, в том числе и у степных культур, чуть дальше я это покажу, были очень серьезные цивилизационные проекты, имевшие выход к Средиземноморью, и я бы поспорил о том, что же является, какая из карт имперостроительства является более впечатляющей: карта Римской империи или халифата середины 8 века нашей эры. Здесь на этой карта еще интересна тем, что присутствует, естественно, Византия, которая уже существует к этому моменту несколько лет. Да, она окрашена тем же цветом, что и греческая цивилизация, поскольку отчасти является ее наследницей, а отчасти наследницей Римской империи. И достаточно мощная культура, которая еще, скажем так, распространяется ближе к Центральной и Восточной Европе, это славянская. Мы видим, что здесь есть славяне, которые занимают, ну, наверное, львиную долю современной Европы. Да, постепенно наши предки славяне выходят на историческую арену, и в ближайшее время мы увидим их развитие, в том числе в направлении Большого Средиземноморья. Хотя и здесь мы видим, что в Северном Причерноморье, на Балканах славяне уже имеют достаточно такой протяженный, системный выход к средиземноморским внутренним морям. И здесь уже дальше на следующем слайде мы видим империю, которая очень парадоксальная, с одной стороны, а с другой стороны очень и очень интересная для понимания Большого Средиземноморья, вернее для взгляда с другой стороны на Средиземноморье, который я в том числе сегодня вам предлагаю. Это монголо-татарская, да, империя, тут разные формы монгольской государственности, да, кочевой, показаны, но мы видим, что эта империя, собственно говоря, мы должны с вами констатировать, что эта империя, во-первых, крупнейшая империя в истории человечества с точки зрения территориальных завоеваний. Британская империя по распространенности в разных частях света была больше, находилась в большем количестве часовых поясов, корректнее будет сказать так. Но Золотая Орда — это крупнейшая территориальная империя в истории человечества. Она по традиции трактуется как империя сугубо степная, кочевая, сухопутная, и это безусловно так, это безусловно правда. Но я бы хотел обратить внимание на две вещи. Во-первых, эта империя имела непосредственный выход к Средиземноморью, в том числе в современном Крыму, где существовали монгольские владения и монгольская торговля. И с точки зрения самой формы организации, я вновь напоминаю вам о красном шве, по которому сшивался Евразийский континент в эпоху Неотетиса. Она полностью захватила этот шов, коммуникационный шов Евразии, если хотите, и создала первую трансевразийскую коммуникационную систему, имеющую выход к Средиземноморью. Мы дальше покажем, почему это важно для современного понимания Средиземноморья и его перспективного развития. А пока я хотел бы несколько слов о монголах сказать. Конечно, как и во многом, да, давайте в том числе немножечко пытаться разрушать исторические мифы. Сегодня мы уже говорили, да, о том, что входит в Средиземное море, один миф о том, что это только от Гибралтара до Босфора. Другой миф, что Средиземноморье — это колыбель западных цивилизаций, далеко не так. И то, что Орда — это некая варварская, деградационная и сыгравшая плохую роль в истории человечества общность. Ну, мы далеки от того, чтобы заниматься апологией монголо-татарского ига и нашествия. Мы должны просто отметить лишь несколько наиболее важных факторов, повлиявших через монголо-татарское иго, монголо-татарскую империю на Большое Средиземноморье.
Во-первых, создание коммуникационной системы, так называемой ямной или ямской. В русском языке есть это слово «ям». Это слово монгольское, которое означает преодолимость определенного участка, определенного отрезка, расстояния за день на лошадях. И вот такой системой ямов была, собственно говоря, соединена, объединена вся Евразия, от Китая до Крыма, ну и далее вы видите существенная часть современной Турции, часть Балкан и, в общем-то, достаточно так близко к Центральной Европе. Это первое. Второе, это что мы должны с вами понимать. Мы должны понимать, что мы находимся с вами, да, не в современности, говорим о соединении Китая с Центральной Европой. Это колоссальное расстояние, наверное, большее, чем для современников расстояние до Марса, да, на которое человечество пока не может попасть. Ну, по сложности преодоления этой дистанции. Безусловно, это середина 13 столетия, эпоха, когда Европа еще была далека от своего возрождения, от периода, когда она активно двинулась на запад, начала завоевывать новый свет. Это еще только предстояло, а Монгольская империя уже переносила из Китая, который чуть раньше, в начале второго тысячелетия нашей эры, претерпел очень серьезный культурный подъем, период Сун, и в этот период времени можно говорить о том, что была построена действительно, во-первых, коммуникационная система, а во-вторых, через нее осуществился так называемый евразийский перенос, то есть трансляция достижений китайской цивилизации в Средиземноморье и в Западную Европу, которые тогда были очень слабой, относительно мало по сравнению с Китаем, развитой периферией человечества. Обратите на это внимание. Монголы осуществили эту миссию где-то невольно, да, где-то в рамках некого там цивилизационного опыления, а где-то вполне сознательно, потому что и порох, и бумага, и бумажные деньги, и почта, как я сказал, некоторые другие достижения были перенесены в Европу именно монголами, и именно эти достижения создали основу для рывка Европы, в том числе в новый свет из западной оконечности Большого Средиземноморья. Далее мы видим очень интересный период, в данном случае это конец XVI века. Вновь вокруг Средиземноморья распространяется мощная империя, это Османская империя, которая, да, заменила собой Византию в середине 15 столетия. И она тоже по количеству территорий, да, вот завоеванной территории турками и османами, тоже и по их распространению, по их там разлитию, да, я бы так сказал, по средиземноморским берегам, четко нам дает понять о том, что такое Средиземноморье, насколько оно привлекательно и какую роль оно играет в геополитике, в международных отношениях и в человеческой истории. И вот, конечно, достаточно любопытно, это Московская Русь XVI столетия, но обратите внимание, Русь ограниченная, да, соединенная от Средиземноморского региона, поясом османского, но на самом деле и постмонгольского влияния, которое вот на этой карте не очень видно, но тем не менее мы знаем, да, что Крымское ханство было очень весомым фактором в развитии России. Как раз-таки вот период правления Ивана Грозного попал на карту. Да? Мы с вами знаем, что именно Крымское ханство настолько влияло, что после опричнины разорило Москву, Крымский хан разорил Москву. И это было достаточно мощное, хоть и небольшое, постмонгольское государство. Ну вот вы видите, опять же, несмотря на то, что проходят годы, тысячелетия, Средиземноморье остается очагом человеческой цивилизации, которая постепенно распространяется. Вы видите, желтые появляются в Карибском бассейне, в Южной Америке, отчасти в Северной Америке, владения Испании, испанские, португальские владения. Европа постепенно движется в новый свет. Кстати, ряд историков считают, что движение в новый свет началось после захвата турками Константинополя, то есть, да, вот как раз-таки ключевого
коммуникационного пункта между Черным, да, и Средиземным в классическом понимании морями, что замкнуло для европейцев восточный путь, пути, связанные с восточной торговлей, те самые созданные монголами и существовавшие еще и до них шелковые пути трансконтинентальные, и европейцы были вынуждены искать новые способы выхода во внешний мир. Вы будете выходить из Гибралтарского пролива, будете выходить в Атлантику, вы пройдете в том числе по пути тех первых европейцев, которые начали свои плавания в конце 15 столетия. И в дальнейшем вы видите развитие ситуации. Действительно, Средиземноморье, человеческая цивилизация распространяется в Америке, в Новый Свет. Все еще существует Османская империя практически в тех же границах уже несколько веков. Но на карте, на экране 1783 год, год основания Севастополя, день рождения Севастополя практически. И мы видим, что Российская империя, во-первых, территориально уже в конце 18 столетия, на самом деле даже раньше, является крупнейшей империей на земном шаре, крупнейшим государством и остается таковым до сегодняшнего момента, и имеет выход к Средиземноморью через достаточно широкий контролируемый ей участок, прежде всего Приазовье, контроль над которым был установлен еще азовскими походами Петра Великого, того самого, да, который якобы мечтал о выходе к теплым морям и обещал за каждый метр берега за каждый квадратный метр суши хотя бы метр берега, да, выхода к морю. И присоединение Крыма, Кубани и Тамани, да, как тогда называли, то есть практически вся территория современной юго-восточной Украины и Краснодарского края к Российской империи. Важно понимать, что Украины, собственно говоря, не то чтобы в нынешних границах, вообще с этим названием никогда не существовало. Это явление, которое возникло в 20 столетии с образованием Украинской ССР. Украина, видите, отдельно на исторических картах нигде не обозначена, но на практике можно говорить о государствах или протогосударственных образованиях, которые занимали территорию современной Украины, но они были совершенно в других границах и в разы меньше, чем территория современного государства Украины, во-первых, а во-вторых, те государства, которые якобы легли в основу украинской государственности, типа Польско-Литовского княжества, они были не украинскими государствами, а наоборот, оккупировавшими эту территорию государствами. Но это так ремарка относительно того, у кого забирали Крым. Конечно, никакой Украины к тому моменту не существовало. Существовало жесткое противоборство с Крымским ханством. Но уже, в общем-то, Османская империя столкнулась с рядом кризисов в плане модернизации своего состояния и флота, и вообще экономики. Но и Российская империя этим, как вы видите, умело пользовалась и уверенно к концу XVIII века вышла на средиземноморские рубежи. И, соответственно, мы постепенно от этой истории, я бы здесь зафиксировал несколько пунктов. Первое, Средиземноморье — это, безусловно, колыбель человеческой культуры и цивилизации. Второе, это колыбель не только европейской и не столько европейской цивилизации, сколько различных и, на самом деле, исторически прежде всего восточных цивилизаций. Третье, Средиземноморье — это не про соленую воду в больших количествах, это про стремление, в том числе и степных, и континентальных народов, связать огромные пространства в своих больших цивилизационных проектах. Ну и, наконец, конечно, кроме различного рода культурных, цивилизационных явлений, все-таки, конечно, это арена серьезной политической борьбы, столкновения цивилизаций и противоборства империй за выход к морю, за контроль над морем и за то, чтобы это ключевое для планетарного развития пространство находилось в одних руках.
На сегодняшний день вокруг Средиземного моря, Черного и Азовского морей существует более 30 государств и непризнанных территорий. Такие аспекты мы с вами тоже должны учитывать. И это тоже черта Средиземноморья. Этот регион, как вы видели из исторических карт, очень многослоен. Множество культур и цивилизаций тысячелетиями наслаивались здесь друг на друга. Поэтому четко определить, чья же там та или иная земля, за кем ее признать, это объективно очень серьезная проблема. И я хотел бы вот об этом, на этой теме остановиться поподробнее. На самом деле, несколько слов, которые мы сказали о Средиземноморье, о принадлежности Крыма и Севастополя, могут нам помочь ответить на один очень важный вопрос, который мучает, не нас с вами, для нас все понятно и известно, а чей же, собственно, Крым и чей же Севастополь? И каковы основания сомневаться в том, что он российский? Никаких оснований в этом деле нет, потому что исторически, цивилизационно Крым и Севастополь являются точкой соприкосновения держав материковых и народов и культур морского происхождения. И причем со стороны Евразии к Крыму, к Севастополю выходили не только степные народы, не только русский, российский народ, Российская империя, но и, допустим, варяги-норманы с севера. То есть это некое солнечное сплетение, соединение морских континентальных влияний. С другой стороны, греки, римляне, еще когда-то до них финикийцы. И это все говорит только о том, что владеть Крымом, Севастополем, контролировать его, должным образом развивать, встраивать в цивилизационную структуру современного человечества может только государство, которое само по себе является синтезом всех этих начал. И евразийской степной культуры, и северных нормандских походов и завоеваний путей из варяг в греки, и греческой культуры, православной византийской культуры, и римского наследия. Выступая Третьим Римом, вы уже догадываетесь, о каком государстве я говорю. Безусловно, единственным государством такого рода является Российская Федерация. Именно в России, в современной России, в силу ее многокультурности, федеративного устройства, созданы условия для того, чтобы все эти цивилизационные начала в равной степени соединялись, в том числе воплощаясь в российском Крыму и Севастополе. Если хотите, это главный тезис моей презентации, что это действительно солнечное сплетение Средиземноморья, как я называю в своих работах, Крым и прежде всего Севастополь — это такой континентальный Гибралтар, такой пролив в сушу, то есть та дорога, которая ведет по той самой Севастопольской бухте, вдающейся в толщу Крымского полуострова. Вот эта дорога, этот пролив ведет, в кавычках пролив ведет в степь, в континент, в материк, в большую Евразию. И контролировать его может только государство, основанное на синтезе, цивилизационном синтезе всех упомянутых начал. Поэтому много, с другой стороны, именно поэтому из-за наслоения цивилизаций, культур, очень много непризнанных народов, Абхазия, Каталония, территория, которую занимает современный Израиль, оккупированный так называемой Израилем территории, Турецкая республика Северного Кипра, Донецкая и Луганская народные республики, которые непосредственно примыкают к Азову. Это все регионы, типично средиземноморские регионы, которые испытали на себе многократное наслоение различных цивилизационных начал. Почему эти регионы появляются вновь, почему вокруг них возникает международная определенная ситуация, тоже скажу очень кратко. В том числе потому, что Средиземноморский регион в силу своей геополитической структуры очень проводимый для зарубежного, внешнего, внерегионального влияния. То есть, с одной стороны, цивилизационное наслоение, а с другой стороны, много внешних дестабилизирующих факторов. И мы получаем, с одной стороны, спорные регионы, а с другой стороны, большое количество внешних игроков, которые пытаются эти регионы дестабилизировать. Такова моя гипотеза относительно этого феномена вокруг средиземноморского сепаратизма.
в разных формах и непризнанности, потому что каждая цивилизация, естественно, конкурирует друг с другом, а непризнанность, на мой взгляд, особенно непризнанность на территории Крыма, допустим, российским, непризнание Крыма и Севастополя, вообще восточное, непризнание там, Турецкой республики Северного Кипра, во многом и происходит из-за того, что Европа и Запад не считают это территориями цивилизованного мира. Грубейшая ошибка, потому что цивилизованный мир оттуда в Европу и пришел. Именно, допустим, те же арабы сохранили для Европы греческие тексты, греческие писания, а монголы, как я говорил в своей лекции, принесли в Европу то, чего она на тот момент не знала. Итак, это около 30 государств и территорий. Это уникальное военно-стратегическое значение, потому что в силу того, что это регион очень привлекательный, проходимый, проводимый, да, он очень важен стратегически, причем не только в 19 столетии, когда была Крымская война, когда европейские державы за считанные месяцы организовали и провели жесточайшую кампанию против российского Крыма и Севастополя, хотя и получили весьма и весьма достойный ответ. Но и сейчас, потому что это удобные точки для размещения стратегических ракет, стратегической авиации, современного флота и так далее, и так далее. То есть это военно-стратегическое значение сохраняется и сохранится. Вы это понимаете прекрасно, потому что изучаете в том числе военно-стратегические вопросы. Это, конечно, уникальные транзитные возможности. Это возможности экономики по перевозке товаров, по транспортировке их из одних регионов в другие. Это средоточие ресурсов. Это регион, к которому примыкает ближневосточный регион, крупнейший нефтяной бассейн. Это крупнейшие биоресурсы, рекреационные ресурсы, то есть место, где очень удобно и комфортно отдыхать. И, наконец, это очень важно для понимания того, где мы с вами находимся. Современное Большое Средиземноморье – это лаборатория глобализации, то есть то место, где различные культуры и народы сегодня в современном мире, в условиях современных коммуникаций, современных средств технических, которые есть, мобильной связи, гаджетов, соцсетей, мобильных приложений, учатся жить вместе, учатся создавать какие-то модели сосуществования, которые подходят для современных условий глобального развития, я бы так сказал. И вновь, вот здесь вы видите карту и перечисление государств и территорий Большого Средиземноморья, которые мы выделяем в Институте общественных наук и международных отношений Севастопольского государственного университета. Вот здесь 30 государств отмечено. Вот современная карта Большого Средиземноморья выглядит примерно так. И у разных государств разное количество побережья, да, и в принципе много государств отдельных существует сейчас, гораздо более пестрая картина, чем в эпоху Персидской империи, Римской империи, Османской империи или Монгольской империи. Но, тем не менее, вот множество государств, развитых государств современного мира, находится вокруг Средиземноморского региона. Вот еще один уже такой вот связанный с современностью, переходя даже от современности, от современного состояния Большого Средиземноморья к его будущему развитию. Хотя, как вы видите, опять вы видите, да, красная ось, которая в данном случае несколько севернее проходит. Ну вот, допустим, зеленая ось, новый Евразийский сухопутный мост, да, на этой карте сказано, практически проходит Евразию по тем границам, которые существовали в эпоху океана Неотетис. Ну, будем считать, что это просто совпадение, дело, конечно, не в этом. Дело в том, что Средиземноморье – это, с одной стороны, важнейшая, безусловно, часть, морская часть, но лишь часть евразийских транспортных путей и коридоров ближайшего будущего. Конечно, коммуникации на протяжении истории очень сильно менялись. В эпоху до великих географических открытий можно было говорить о линейных коммуникациях, то есть разных путях, там, шелковых путях, путях из варяг в греки, в частности, вокруг которого возникла Древняя Русь, различных других путях караванов, в том числе и через пустыни. Потом возникло, вот вы видите, морской шелковый путь, это показывает так называемые циркулярные, как говорят исследователи, коммуникации, то есть уже не линейные, а вокруг огибающие полуострова, целые материки. А в дальнейшем, в 19-20 веке, возникли уже сферические коммуникации, то есть коммуникации, которые охватывают, ну, естественно, и воздушный флот, и космические возможности человечества, которые охватывают сферические, не привязанные к географии вообще.
Но мы, тем не менее, находимся на земле, мы ходим в море, мы отдыхаем около моря, все равно остаемся людьми, детьми той самой цивилизации, которая развивалась в Средиземноморье на протяжении, как мы увидели, тысяч лет в качестве современной цивилизации, а геологически и климатически десятки миллионов лет. Ну и говоря о будущем Средиземноморья как ключевом регионе, в том числе и в перспективе, я хотел бы буквально несколько слов сказать о таком достаточно интересном знаковом проекте. Это проект, в соответствии с которым установка, расположенная в Московской области, в ближайшее время запустит пучок нейтрино в Средиземноморье, в Средиземноморский регион, и они будут улавливаться с точки зрения специального устройства, детектора нейтрино, который установлен на дне Средиземного моря, такая распределенная сеть нейтрино. Таким образом, конечно, это могло быть и не Средиземноморье, хотя то, что это расположено в Средиземноморье, показывает, что именно здесь наиболее развитые коммуникации, здесь наибольший шанс все это построить. Но на практике это означает то, что Средиземноморье вновь становится местом, территорией, зоной, где реализуется один из прорывных проектов в истории человечества. Очень хорошо, очень важно, что в него вовлечены наши ученые, что в него вовлечена наша страна. По сути, хотя там в 20 веке были книги там, типа «Путешествие к центру Земли», по сути дела рождается новый вид коммуникаций через Землю. Да, можно назвать их там хордовыми коммуникациями, в отличие там, да, от линейных и циркулярных. То есть способ преодоления материи через материю, да, то есть это можно называть там, телепортацией. И вновь, как ни странно, хотя, конечно, это совпадение, совершенно другой уровень движения материи, совершенно иная физическая реальность, но вновь Средиземноморье в центре человеческой цивилизации, на переднем крае мирового развития. И поэтому мы вот с вами находимся в таком очень важном регионе, который является, с одной стороны, колыбелью, а с другой стороны, местом, где реализуются до сих пор наиболее зрелые прорывные проекты, как в плане технологий, собственно говоря, материальных, так и в плане технологий человеческого общежития, я говорил выше о лаборатории глобализации, место, где люди учатся жить вместе, представители разных культур, народов и цивилизаций. Поэтому добро пожаловать в Большое Средиземноморье. Мы изучаем этот регион в Институте общественных наук и международных отношений в рамках проекта «Геостратегический атлас Большого Средиземноморья». Его адрес будет на заключительном слайде. Сайт нашего института, как мы называем его, Институтом Большого Средиземноморья, Институт общественных наук и международных отношений. И мы приглашаем вас в это путешествие, мы приглашаем вас в это погружение, в хорошем смысле, в Большое Средиземноморье. Спасибо за внимание, хорошего путешествия.